там поздно уже метаться. О! А вы видите, машина стоит. И что теперь? Ну да, такое у нас государство, еще и штраф оплачивает, еще и с комиссией. Двойная выгода. Оба-на! Что натворила? Ты на тормоз? Как, все нормально? Да нормально, я на поезде. А-а-а. Что это, блядь, такое? Да еб твою мать, нихуй, ты че? Да, вообще. Никого нет. А какая разница? Ну потому что. Вы встали кого-то. Стой. Ага. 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 Где то они бы две машины зацепили. Мне кажется, вряд ли он вытянет ее. Их там что-то две собралось.
Какая красота! Ну, говорил, Мерседес лучше, блядь! Машина запускает. Что машина запускает? Кольца, блядь, пускает. Бум. Огонь, машина, ёп. Огонь, пацаны. Ну, давай, кольцо выйду. Оп, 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 пошло. Итак, это обращение к тому пидорасу, который спиздил у меня дворник. Чтоб у тебя, сука, гандон член отвалился. Потом ты его сожрал, нахуй, высрал и еще раз сожрал, сука. Пиздец, как так ехать, блядь? Еще и по пробкам еще в этот снег. Нельзя было их там вчера спиздить. Еще и, блядь, за двушку дворники. Гандон, блядь. Слов нет одни маты. Смелый Паджеро. Залазь. Убегайте все с дороги! Убегайте с дороги! Лезьте через этот брусвер! Перелазьте лучше туда! Ну его нафиг! Запросто. Сейчас, если не зайдет, все. Блин, а не дай бог тебе палки. Уйди! Щемись! Да уйди, дай! Не дурак! Только Иван! Нету больше автобуса. Блять, ебанутая сука! Копыла, блять! Ты чё вообще охуела, блять? Да назад едь, господи, боже мой. Теперь она уже боится врезаться. Это баба была, я так и подумала. Которая первый раз села за руль. Машина купила, блин. Ей восклицательные знаки. Сейчас это будет. Сейчас еще, блин, ну так я и думала. Понятно. Слушай, пипец. Разбила машину человеку.
Больная, что ли? Надолго. Так смотри, что смотри. Больная, надолго. Болезнь, по-моему. Либо пьяная, либо чуть.